Набережная Равай. Почему сюда стоит прийти вечером? Что особенного в атмосфере? Набережная Равай — это место, где не купаются. Там стоят лодки. Это одно из немногих мест, где вы можете прогуляться вдоль моря. Вечером зажигаются огни ночных баров, где вы увидите огромное количество, в первую очередь, кстати, европейских туристов, которые приехали сюда не только отдохнуть, а многие из них релоцируются на постоянное уже пребывание здесь, на этом острове. Поэтому вы услышите много теплых разговоров, увидите, как играют в бильярд, сможете выбрать специфические блюда не только в тайском исполнении, но и в европейском, австралийском. И здесь даже присутствуют рестораны французской кухни.